Спонсор ролика – онлайн-магазин компьютерных игр steampay.com. Лучшие игры по доступным ценам. Ссылка есть в описании. Всем привет, с вами Максим, это канал Хороший Выбор, и в этом выпуске мы поговорим о клавиатурах. Все уже наверняка прочитали название ролика, и, в общем-то, главная героиня нашего выпуска и обзора вот она, но давайте начнем разговор вот с такой клавиатуры. И первое, что приходит на ум, наверное, когда мы видим такую клавиатуру, это слово «обычная». То есть, если мы скажем, у тебя какая клавиатура, игровая или обычная, то под словом «обычная» мы представим себе нечто вот подобное. Это супербюджетная, довольно старая дженнисовская клавиатура, и за исключением, наверное, вот верхнего ряда мультимедийных клавиш, если их закрыть, ну вот мы получим на вид самую-самую обыкновенную клавиатуру, к которой многие из нас привыкли. И, честно говоря, для меня самого вот такое расположение клавиш, без всяких излишеств, клавиши самого стандартного размера, двухэтажный интер, длинный shift, в общем, отсутствие всяких function клавиш и прочего является для меня самым удобным и привычным расположением. Да и на самом деле большинству игроков и большинству пользователей таких обычных клавиатур и с головой хватает. Но вот ко мне на обзор попалась такая штука, называется Zowie Celeritas, или на другую букву можете ударение поставить, я точно не знаю, как правильно. На вид, по расположению, как видите, все крайне стандартно, и этим она мне очень понравилась. Но эту клавиатуру можно уже отнести к игровым, она стоит подороже, и здесь стоят переключатели от Cherry. Вы можете выбрать вариант с Cherry MX Black, Brown или Red. В данном случае я выбрал Brown. Собственно, от вида переключателей зависит необходимая сила нажатия и, в принципе, ощущение от нажатия при игре или при печатании. Тут, в общем, все решает вкус. И если вы не пробовали разные типы переключателей, то вот так на камеру объяснить их разницу очень сложно, если просто говорить о граммах, о клике, слушать звук и все такое. Лучше попробовать. Итак, это Celeritas с Cherry MX Brown, и что мне в ней понравилось. Первое-наперво это расположение, то, что я уже сказал. Нет клавиши Function, которая мешается, длинный левый Shift как минимум, правый тут чуть-чуть короче, вот дополнительная клавиша появилась, и здесь удлинен Backspace, если сравнивать с тем Genius, но это мелочь. В целом ничего не мешается, как, например, в Корсаре мне мешалось то, что вот здесь вот между Shift и Z еще дополнительную клавишу, по-моему, вот этого бэкслэша разместили. Я постоянно промахивался то мимо Shift, то мимо клавиши Z. Это меня раздражало. Здесь нет. Ну и в остальном клавиатура очень простая. Это начальный уровень механических клавиатур. Стоит около 5500 рублей. Здесь нету никаких валиков для управления звуком, вообще нету мультимедийных клавиш, но это на самом деле, как по мне, не сильно и нужно на клавиатурах. Здесь также нету подсветки клавиш, хотя хотелось бы видеть хотя бы, ну, просто ровную белую подсветку без всякого выпендрежа, но тем не менее это добавило бы немного изюма в клавиатуру. Но более ощутимый минус, на мой взгляд, это то, что у этой клавиатуры нету складных ножек. То есть у нее просто есть резиновые подкладки, которые нужны, чтобы клавиатура не скользила на столе, но вот изменить ее высоту или угол наклона уже никак нельзя. И вот это, на мой взгляд, очень неудобно и даже по большому счету непростительно, потому что регулируемые ножки встраивают даже в самые супер-ультра убер-бюджетные клавиатуры без каких-либо проблем. Корпус клавиатуры полностью выполнен из пластика, но при этом она очень тяжелая. Ее вес составляет больше килограмм, 1200 грамм, если быть точным, и это благодаря железному каркасу. Благодаря весу и резиновым ножкам клавиатура на столе лежит довольно уверенно и не скользит, то есть ее случайно не сдвинешь. Тем не менее, если ее подвинуть специально, приложив усилия, то ножки оставят на столе заметный черный след. Тоже не совсем приятное явление. Что касается ощущения от игры или от печати, то тут все просто замечательно, потому что Cherry MX и есть Cherry MX. Плюс клавиши имеют такую шероховатую фактуру, текстуру. Ощущения довольно приятные, плюс пальцы не скользят, даже если немного вспотеют. Единственное, что меня смущает, это то, что буквы и цифры нанесены на клавиши краской, и я не уверен, насколько такого покрытия хватит. Ногтем его стереть, конечно, не получается, но, насколько я знаю, лазерная гравировка была бы гораздо надежнее. Что еще можно отнести к плюсам? Несмотря на то, что у клавиатуры нету мультимедийных клавиш, она, тем не менее, может выполнять функции мультимедийного контроля. Включение-отключение звука, управление громкостью или play-пауза, следующий, предыдущий трек. Эти функции отнесены на F-клавиши и активируются, если вы зажмете вот логотип Zowie, который находится там, где у обычных клавиатур находится правая клавиша пуска. В общем, зажимаем ее, что-то из F-клавиш и получаем мультимедийное управление. Плюс есть вот этот необычный блок X1, X2, X4, X8. Для чего он нужен? По умолчанию стоит режим X1, и это скорость повтора нажатия клавиш.
То есть, если мы зажмем какую-то клавишу, то мы видим, с какой скоростью печатается текст, ну, точнее, одна буква. Однако, если мы включим режим x2, x4 или x8, то и, соответственно, буква будет печататься в 2, в 4 или 8 раз быстрее. Этот эффект можно заметить не только при печати, но и, конечно же, в играх. Если в игре случаются ситуации, когда необходимо повторное нажатие одной и той же клавиши, такая функция может быть полезна. Как заключение, благодаря весу и металлическому каркасу клавиатура действительно создает ощущение какой-то стоящей вещи и не похожа на дешевую китайскую погремушку. Плюс имеет сверхкачественные переключатели, так что оставляет о себе вполне неплохое впечатление. Однако все портит резина, которая пачкает стол, и отсутствие раскладывающихся ножек. Если бы не эти два досадных минуса, то клавиатуру можно было бы назвать одним из лучших вариантов среди бюджетных механических клавиатур. В целом она мне понравилась, но, к сожалению, однозначно рекомендовать всем и каждому не могу. Зато вот смогу поделиться своими наблюдениями и ощущениями от использования. На этом все, спасибо за внимание, надеюсь, что вам было интересно, полезно, возможно, вы все-таки обратите на нее внимание, потому что клавиатура, как ни крути, стоящая. Пишите свои мысли в комментариях на эту тему, напишите, как бы вы использовали вот этот блок управления и какую вы можете придумать ситуацию, когда быстрое повторение одной и той же клавиши может быть полезно. Я с вами на этом прощаюсь. Загляните в описание, там есть ссылки на Instagram, где появляются спойлеры прежде всего. Там есть ссылка на лайв-канал, где у нас продолжилась движуха, связанная с закулисной офисной жизнью. Ну и рассказывайте друзьям, подписывайтесь на канал, если вам здесь нравится, и увидимся в новых выпусках. Пока!